Всем привет! Закончили строительство, сдали в эксплуатацию печной комплекс, состоящий из разделочной части, очага под казан, камина и мангальной зоны. Использовали кирпич Энгельс, его обрабатывали, фаски снимали. Выглядит это очень интересно. На кладочной смеси Перель, крем. Выделили это такого плана элементами. Гармошка, сверху панно. В мангале присутствует мангальная вставка. Камин. Фурнитура завода Везувий и Рубцовск. Рубцовская у нас плита и задвижки ЗВП на камине. И с обратной стороны у нас на мангале также имеются задвижки. Нами также была возведена вся эта стена из облицовочного кирпича на этой же смеси. Вышло, считаю, достаточно интересно. Кого заинтересовала данная работа, можете обратиться по номеру, указанному ниже, либо прямо в комментарии.